3 часа 25 минут. Четвертое июня 2023 года встретило нас прекрасным солнцем, отличным настроением и легким морозцем. Вот такой он, красивый, могучий, непредсказуемый русский север. Доброе утро, дорогие друзья, уважаемые зрители и гости моего канала. Мы прибыли на точку 157 километров. Температура воздуха уже сейчас градусов 7, а утром это было даже 0, минус 0, будем так говорить. Вот. Но тем не менее, мы здесь. Это самая, кто давно смотрит мой канал, самая сложнейшая точка для моего питомника. Именно здесь происходит отбор голубей, самый жесткий. И те голуби, которые проходят эту дистанцию, вот эту точку 157 километров, надежно закрепляются в моем питомнике. В настоящий момент в корзине, в садке находятся 3 голубя, которые прошли эту дистанцию в том году успешно и остались из многочисленных голубей, которых съело небо. В четверг провели тренировку на 60 километров. Только приехали. Сейчас открою. А я не открыл им. Ветер боковой будет лететь им на север, там Ярославль. Вот. Ну посмотрим. Одноклубники сегодня выпускали Ефремов, тоже температура на старте 9 градусов, но штиль. А вот они. Ой, далеко против солнца пошли. Все, до встречи у питомника. Вот, дорогие друзья, прошло 2 часа 5 минут после старта. Голубей нету. Погода на трассе нормальная, такая же, как вы видите сейчас. Облака, небо синее. Все в комплексе, прохладно, 9 градусов, и дует боковой им
бок получается голубям влево, западный ветер. Но будем смотреть, система наша регистрации прилета голубей настроена. Это все молодежь уже выходит в вольеры, уже пробует летать, но пока не открывал, не пересаживал, потому что не вакцинировал. Вакцинировать буду после соревнований 18 числа, после 18 числа июня. Заеду на садовод, куплю зерна и куплю вакцины и провакцинирую. Все прозевал, замерзнул окончательно. И вот они первые. Ой, сердце бьется. Так, первые 5. Раз, два, три, 4. Блин, 5, да. Выпускали мы 9. 4 нету. Так, этот голубок отбиваться не будет с этого отсека. А вы куда пить-то идете? Ну-ка, уйди. Иди домой, домой. Вот этот прилетел. Блин, отлично. Я уже закашлялся. Так, все отлично. Посмотрим, работает ли система наша. Система наша не сработала. Почему? А, нет, сработала. Так, вот показано, что голубь отбился. Номер голубя. Потом мы время посмотрим. 41 469. Так, иди домой. Так, а что у вас? Лапы грязные. Наш чемпион пришел. Идите домой. Ой, извините, друзья. На нервах все. Так, 4 нету голубей. Но это уже не важно. В тяжелейших климатических условиях. Тяжелейших. Не побоюсь этого слова. А ты не пойдешь сюда пить. А ты сюда пить не пойдешь. Иди домой пей. Вот надо всегда все убирать вот это. Ну-ка иди домой. Иди домой пей. Иди домой. Домой иди петь. Пить домой идем только все. Вот птица ночевала в садке, напомню. И вот пришли. Это вот наш чемпион. Фух. Так, и некоторые здесь с красными кольцами, друзья. Вот этот, извините, летал 157 первый раз. Отличный результат. Иди домой. Сейчас я посажу. Надо его посадить. Сейчас этот пройдет. Домой, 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 домой. Нельзя пить сюда. Надо вот все убирать, все бочки будут, когда будут соревнования, гонки. Все бочки закрывать. Иди домой. Вот они друг другу мешают. Это вот тот голубь, вот сейчас к нам спиной черненький, который не может сам заходить. И мне его опять надо сейчас его запускать. Он у нас интеллигент. Вот он, видите? Ну-ка, заходи. Ну неплохо, совсем неплохо, с учетом того, что я в двух куртках и уже в кепке. И вот уже подсчитаны скорости, пока кормил голубей, прилетел еще один голубь. Не все голуби у нас закольцованы чипами, потому что, чтобы закольцован голубь был чипом, он должен быть зарегистрирован на сайте национального чемпионата.
Голуби с американскими кольцами, зарегистрировать их невозможно, потому что это кольца не российские. И голубь, которого я не вовремя не подал заявку на его на регистрацию, уже срок заявки закончился, и он тоже, согласно правил, не имеет права быть зарегистрирован в национальном чемпионате, соответственно не иметь чипа. Ну вот у нас получается в настоящий момент прилетело 6 голубей, и 4 голубя это голуби, которые имеют чипы. Значит, говорю скорости. Прилет у нас в 9:49, а выпускали мы в 7 часов. Первый у нас прилетел голубь, зарегистрировался наш чемпион, номер его 21170 21 года, и скорость он показал 912.820 метров в минуту. Ну вот, дорогие друзья, подошел еще один день нашей с вами встречи. Мы провели за это короткое видео 2 тренировки на 60 и тяжелейшую тренировку на 157. Я сейчас нахожусь в питомнике внутри, потому что непогода продолжает властвовать на просторах нашего Вологодского края. Холодно, дождь, солнце, все вперемешку. И вспоминается стихи Александра Сергеевича Пушкина: «О, лето красное, любил бы я б тебя, когда б не зной, да комары, да мошки». Из всех предсказанных выше этим великим поэтом только лето присутствует у нас сейчас на нашей земле, календарное лето, а так очень холодно. Выпускали мы 9 голубей. Очень порадовал меня на самом деле прилет, очень. Один голубь не вернулся. Слышите, дождь начался. Один голубь не вернулся. Это у нас не вернулся третий выводок с того отсека 22 года, который не тренировался. А вся молодежь, которая тренировалась 22 года, она вся дома. Голуби 21 года, которые будем мы заявлять на соревнования, они все дома. Последний голубок у нас прилетел в 11:47. Вот этот уже не смог снимать, потому что спал. А вам всего доброго. Дай Бог вам всем здоровья. К новым вершинам и к новым победам. На следующей неделе у нас 60 и по возможности Шалаева 207 километров. Голубям придется лететь через нашу великую русскую реку Волга. Без зависти и честно. Всегда ваш улетный дачник. Подписывайтесь, кому это интересно. И не теряйте меня. Как минимум на 1 неделю. Всем пока. И тебе пока. Садись. До новых встреч.